Я понимала, какое может быть противостояние в нашей стране реформам. Я понимала, что то, что мы задумали, влечет за собой кардинальное изменение процессов в Национальном банке. Но, скажем, тот прессинг, который на сегодняшний день мы имеем со всех сторон, а вы понимаете, почему мы его имеем, потому что, наверное, мы то, что называется, наступили на хвост совершенно банкам, которые занимаются незаконными операциями отмывки денег, да, это, скажем, олигархическим кланам, которые больше не могут получать в Национальном банке ресурсы, совершенно не имея адекватных залогов и капитализированных банков те банки, которые просто оказались неплатежеспроможными, и, скажем, те акционеры, которые так и никогда и не открыли бенефициарных собственников. То есть, как вы понимаете, это прессинг, который происходит с этой стороны. Плюс, действительно, я могу сказать, что даже внутри Национального банка в связи с тем, что мы готовим, скажем, очень большие изменения процесса внутри банка. Мы тоже иногда видим, что не так поддерживаются реформы, как мы надеялись, что это будет. Но то, что это будет просто, ну я даже не могу сказать, какой поток негатива, да, совершенно безосновательных обвинений, да, мы такого представить не могли.